Я стою средь толпы и взираю на крест, что вознесся над миром в любви безграничной. Я увидела все, и жестокий арест, и плевки в лик святой, что бросали цинично. Вот резается плеть в беззащитную плоть, разрывая ее беспощадно жестоко. Я кричу, боль в душе не могу побороть, это здесь и сейчас, а не в прошлом далеком. Он страдает сейчас, льется кровь за меня. Это я опускаю кровавые плети. Грех был сладок, в туманную бездну маня. Звал меня он тогда в свои липкие сети. И к душе моей зло протянуло тогда в упоенье свои похотливые руки. Оно мерзко смеялось. «Моя навсегда!» Но Господь спас меня, взяв себе мои муки. Льется кровь, раздирают опять палачи с наслаждением его невиновное тело. Ну а он, стиснув зубы, в мучениях молчит. Подойти в этот миг я к нему не посмел. Я стыдливо свои отводила глаза. Это все не со мной, я к нему не причастна. А на дне его глаз трепетала слеза. Я, как Петр, от него отрекалась негласно. Только он все простил, безгранично любя, продолжая терпеть нестерпимые муки, и смиренно отдал на Голгофе себя в беспощадно жестокие грешные руки. Гвозди ржавые тело пронзили его, и повис на кресте он позором объятый. И с презрением смотрела толпа на него, и глумилась толпа над Иисусом распятым. От удушья сжималась невинная грудь, из сустава в плечах были выбиты руки. Грудь горела, но он был не в силах вдохнуть. А внизу палачи изнывали от скуки. Только он все простил. Он молился за тех, кто его распинал, кто смеялся над болью. Он молился за них, искупая их грех, побеждая их зло безграничной любовью. Я тогда поняла, что не вправе опять отводить малодушно свой взгляд от распятия. Я должна посмотреть, его жертву принять, из души сбросить груз всех ничтожных понятий. Я должна с ним пройти этот праведный путь, я должна его боль хоть немного уменьшить и накидкой слез его кровь обмакнуть и оплакать среди причитающих женщин и сказать: «Ты теперь, мой Господь, не один, я с тобой у креста, и так будет навечно. Ты навеки мой Бог, ты мой Царь, Господин. Благодарность за жертву твою бесконечна. Только ноша сия, как гранит тяжела, давит чувство вины на уставшие плечи. Я была так слепа, безразлична была. Но Иисус все прощает и раны мне лечит. Он, как солнце, согреет и мир озарит, призывая к добру бесконечному смело. Он научит идти по земле без обид. Он научит любить, отдаваясь всецело». Кто-то говорит, что нет любви. Нет любви на этом белом свете, в мире, перепачканном в крови, в мире, где страдают даже дети. Огрубели без любви сердца, души без любви окаменели. Вот она, дорога без конца, что ведет от самой колыбели. Мы любви, не ведая, живем и своими грешными глазами. Жаль, уже не видим мы ее на кресте, прибитую гвоздями,
что стекает струйками крови по его израненному телу. Он страдал за нас из-за любви. Он любил так безнадежно смело. И взойти на крест он был готов, ведь любил безбрежно, безусловно, и своих безжалостных врагов, и своих мучителей злословных. Как же смог он это пережить и испить всю чашу тех страданий? Разве может кто-то так любить, как Иисус любил земных созданий? Тот, кто говорит, что нет любви, слеп и ничего не понимает. На кресте истерзан, весь в крови, за любовь Спаситель умирает. Посмотри, на Голгофе, на старом кресте плачет Бог. Он оплеван, изранен, избит, он совсем изнемог. Но пречистое тело пронзается новым гвоздем, а вверху небеса, содрогаясь, рыдают о нем. Только он не бранится, мучителей он не корит. Стиснув зубы свои, он в мучениях страшных молчит. Затуманились болью его золотые глаза, а по светлой щеке вместе с кровью стекает слеза. Почему плачет Бог на Голгофе, на старом кресте? Он спустился в наш мир, он учил всех людей доброте. Он покинул свой дом, он оставил свои небеса, чтоб себя не щадя подарить нам любви чудеса. Что нашел на земле, чем ему заплатили за то? Лишь мучением страшным, гвоздями и старым крестом. Отвернулись, предали, плевали в святое лицо, издевались над связью с любимым небесным отцом. Но губами избитыми он, умирая, просил, чтоб Отец наш Небесный грехи эти людям простил. И в мучениях страшных он думал с любовью о нас, повторял имена, видел свет наших лиц, наших глаз, и на плечи безгрешные наши грехи он взвалил. И в мучениях умер за нас, потому что любил. Чем же мы отвечаем сегодня за это ему? Мир стремительно мчится в холодную страшную тьму. Наши души окутала липкая вязкая мгла. И осталось в них мало любви, понимания, тепла. Мы заветы не помним и память о нем не храним. Снова нами покинут, осмеян и снова гоним. Неужели напрасны и гвозди, и крест, и венец? Над детьми неразумными плачет забытый Творец. Я не могу забыть тот миг, когда в один слились закаты, и он над миром крест воздвиг, толпою грешников распятый. Терпел он боль, насмешки, стыд, над телом чистым надруганье. За нас кресту он был прибит, за нас он вынес все страдания. А мы в привычной суете об этом подвиге забыли, и чувства, и слова не те, сердца от холода застыли. Забыли мы, что для него мы были жизни всей дороже. Не помним больше ничего, не помним, не хотим, и все же. Он все предвидел и страдал. Он знал, но все-таки он верил, что жизнь за нас не зря отдал. А мы захлопываем двери.
Замки мы ставим на сердца, на душах крепкие засовы. За нас дошел он до конца, а мы сейчас на что готовы? Куда ни глянь, повсюду грязь, и тьма злорадная хохочет, и наши души мрака князь когтями острыми щекочет. Он хочет очернить того, кто был светлее даже света, и льет на светлый лик его свои зловонные наветы. Все исказилось, будто в нас кривого зеркала осколки, и день за днем, за часом час они нас ранят, как иголки, и в повседневной суете душа от жажды изнывает. Но посмотрите, на кресте за нас Спаситель умирает. На нас Он смотрит, и Его глаза полны любви и света, и нет прекрасней ничего, им озаряется планета. Он хочет нам помочь и нас обнять пробитыми руками. Мы выбор делаем сейчас, куда идти, решаем сами. Стоишь в раздумье пред крестом, а на душе то зной, то стужа. Иди смелее за Христом, поверь, Ему ты очень нужен.